Жил да был один тихий, улыбчивый, но не чуждый любопытства человек по имени Андрей. Он уже много лет обожал путешествовать по диким местам России, особенно любил просторы тайги, бескрайние зеленые массивы лесов, стелющиеся до самого горизонта, перевитые горными ручьями да коварными болотами. Андрей нередко уезжал из города на 2 или 3 недели подряд, чтобы надышаться чистым воздухом, понаблюдать за зверями и птицами, а заодно сделать пару десятков редких фотографий для своей обширной коллекции. В один из весенних дней, это было во 2-ю неделю мая, Андрей решил отправиться вглубь небольшого, но труднопроходимого массива кедровой тайги. На календаре значился 15-й день месяца, и он шутливо повторял вслух: 15 мая. Как раз то самое время, когда все в природе пробуждается с особенной силой. Он выехал из своего городка ранним утром, часов в 5, хотя встал и вовсе в 3 ночи, чтобы успеть собрать все необходимое для похода. Нельзя сказать, что Андрей был сверхопытным выживающим, он не лез в экстремальные условия ради лихого подвига, но понимал основную механику туристской жизни, как ставить палатку, как ориентироваться по карте и что делать, если вдруг попадешь в бурю или встретишься с опасным зверем. Тайга, куда он направлялся, славилась своей нетронутой природой. В ней водились и волки, и медведи, и рыси. Изредка, особенно на дальних крутых утесах, можно было встретить небольшие популяции снежных барсов, хотя это считалось редкостью на данных широтах, да и подтверждений тому почти не было. Впрочем, Андрей никогда особо не стремился охотиться за дикими кошачьими. Ему хватало радости от наблюдения за тем, как распускаются цветы, как весенние ручьи с шумом несут талые воды, как деревья заново оживают после затяжной зимы. Но то приключение, что ожидало его в тот майский день, оказалось куда более захватывающим и пугающим, нежели стандартная фотосъемка весенних красот. Примерно к полудню Андрей добрался к краю глухого леса и оставил там свой автомобиль. Дальше путь лежал только пешком. Он пристроил на плечи тяжелый рюкзак, успел проверить, что припасен достаточно еды, крупы, немного вяленого мяса, сухофрукты, шоколад, куда же без сладкого в походе. А также самое необходимое для жизни в полевых условиях: палатка, спальный мешок, топорик, нож, аптечка и, конечно, фотоаппарат с набором объективов. Погода стояла солнечная, но в воздухе все еще ощущалась прохлада. Андрей вдохнул полной грудью смоляной аромат сосен и усмехнулся. Вот она, настоящая свобода. Он шел по едва заметной тропке, порой продираясь через невысокие заросли кустарника, и постепенно погружался в диковинный мир, где деревья дружно качали ветвями в такт ветру, где незаметные зверушки осторожно выглядывали из зарослей, и где шум городской суеты казался выдумкой. Андрей шел уже несколько часов, как вдруг услышал громкий треск вдалеке, будто кто-то очень тяжелый наступил на сухую ветку. Он замер, прислушался. Сначала подумал о медведе, но никаких иных звуков не последовало. Сердце у него зашлось немного быстрее, но он улыбнулся сам себе: здесь столько разных животных, ничего страшного. И продолжил путь. Через некоторое время Андрей заметил, что солнце уже поднимается выше, и понял: пора искать место для привала и обеда. Он свернул к небольшой полянке, усыпанной прошлогодней листвой и только-только появляющимися свежими травинками. Пока он разжигал костер, вокруг царила приятная тишина, лишь редкие птичьи трели разбавляли ее. С удовольствием пообедав и наевшись шоколада под завязку, Андрей решил немного отдохнуть, но не тут-то было. В стороне послышался странный свист. Это не был голос птицы, слишком низкий и громкий для обычного птичьего крика. Может, кто-то из охотников или туристов подает сигнал? Подумал Андрей. Он аккуратно затушил костер, чтобы не остался дым, стал оглядываться в поисках источника звука, но ни одного человека не увидел.
Тогда, движимый любопытством и скрытой тревогой, он закинул рюкзак на плечи и медленно направился в ту сторону, откуда исходил свист. Тропа, а точнее, ее подобие, велась между высокими соснами. Андрей шел предельно осторожно, стараясь не шуметь. Через пару минут он вышел к небольшой прогалине, где наткнулся на то, чего никак не ожидал. В десятке шагов от него стояли два человека в зеленых неприметных костюмах, при них были ружья. Кому могут понадобиться ружья в охотничий запрет? Браконьеры. Мгновенно пронеслось у него в голове. Андрей замер, сердце у него ёкнуло от неожиданного страха. Он спрятался за деревом и осторожно выглянул. Люди, судя по их настороженным взглядам и тому, как они оглядывали окрестности, действительно походили на браконьеров. Один из них свистнул сквозь зубы, словно подзывая напарника. «Эй, здесь следы крупной кошки!» «Глянь, точно, когти на дереве!» Другой покачал головой и тихо зарычал: «Поторопимся, скоро вторая половина дня, к ночи нужно с ней покончить». Гулким эхом в Андреевой голове прозвучало это грозное «покончить». Стало ясно, они выслеживают какого-то большого хищника, возможно, рысь, либо что-то более редкое. Он почувствовал, как внутри поднимается возмущение, ведь охота в заповедных местах запрещена, а уж тем более на редких зверей. Андрей тихонько попятился, стараясь не попадаться на глаза этим сомнительным личностям. Весь его отдых, казалось, был перечеркнут мрачной тенью браконьеров. Но тут в глубине души вспыхнуло твердое убеждение: нужно хотя бы попытаться помочь зверю избежать столкновения с этими людьми. Ведь если они пойдут по следам дальше... Это же незаконно и жестоко! Не зная еще, каким образом он может это сделать, но твердо решив не оставаться равнодушным, Андрей медленно двинулся прочь, петляя меж деревьев. В голове звучал сотый вопрос: что за крупная кошка? Может быть, это обычная лесная рысь, а может, и более редкий хищник. Он вспоминал рассказы охотников и зоологов о том, что в некоторых частях этого региона видели особых северных рысей, а кое-кто даже утверждал, будто видел черную пантеру, что уж совсем маловероятно. Наконец, Андрей решил, что, как бы то ни было, ему надо найти ту самую кошку раньше браконьеров, хотя бы отпугнуть ее подальше от опасного места. Но как это сделать? Сверять следы, смотреть царапины на деревьях, искать помет? Звучало все это сложнее, чем в телепередачах о выживании. Он пошел наугад, ориентируясь по смутным признакам. Где-то на стволе он замечал царапины, потом находил свежие отпечатки лап на влажной почве. Солнце уже начало клониться к западу, и Андрей почувствовал в груди волнение: если не успею прежде ночи, будет поздно. Тогда браконьеры могут воспользоваться темнотой и загнать зверя. Он ускорил шаг и все же не забывал держать ухо востро, лес не был пустым местом, да и сами браконьеры все еще бродили где-то рядом. Через какое-то время он заметил новую группу следов, лапы и глубокие отпечатки когтей, впечатавшихся в сырую землю у небольшого ручья. Это, скорее всего, следы рыси. Или, может, молодой барс? Пробормотал Андрей, присев на корточки и рассматривая отпечатки. В этот момент у него екнуло сердце, слева, за широким стволом кедра, что-то пошевелилось. Он медленно поднял глаза и увидел, как оттуда выглядывает кошка. Да, на вид совершенно домашнего вида пушистое создание, только заметно крупнее обычного уличного кота. Глаза желтые, хвост пышный, шерсть серая, уши заостренные. Выглядела она устало и напуганно. Андрей, как и многие любители животных, испытывал особую нежность к кошкам, но тут он чуть было не рассмеялся от неожиданности, ведь в глухой тайге встретить домашнюю кошку, казалось, событие из ряда вон выходящее.
Однако смех застрял у него в горле, когда он заметил на боку кошки длинный след от, видимо, недавно полученной царапины или даже резаной раны. Животное глядело на него круглыми глазами, в которых читались недоверие и явная боль. «Ах ты, бедолага, как же ты сюда попала!» — тихо выдохнул Андрей и протянул руку, пытаясь показать, что не хочет причинить вреда. Кошка чуть зашипела, но не убежала, словно не осталось на это сил. Она ранена, и, похоже, довольно сильно, понял он. Одновременно в голове вспыхнули опасения, а что, если браконьеры охотились именно на нее? Хоть она и выглядит, как домашняя, но может, они приняли ее за дикого зверя или та же рысь скрестилась с домашней кошкой, бывает же всякое в природе. Он сделал еще шаг, и кошка жалобно мяукнула. Словно просила помощи, но при этом боялась приблизиться. Андрей, стараясь говорить как можно мягче, начал ее успокаивать. И вдруг в лесу послышался знакомый свист. Тот самый, что он слышал прежде. У Андрея внутри все оборвалось. Черт, они рядом. Всякого страха ради, он взял кошку на руки, хотя она и сопротивлялась, тихо шипела и царапалась. Но оставлять ее здесь было нельзя, наверняка браконьеры найдут раненое животное первым делом. Стараясь как можно тише двигаться, Андрей направился вглубь леса, в сторону, противоположную от звуков. Рюкзак, перевесив на другую руку, он прижимал к себе кошку. Она то мяукала, то царапала ему куртку, то мяукала вновь. Несмотря на боль от царапин, Андрей чувствовал странное тепло в груди, какую-то решимость во что бы то ни стало спасти это потерянное существо. Беглецы, а иначе уже не скажешь, бежали по едва заметной тропе. Андрей старался не сойти в болото и не запутаться в валежнике. Когда он почувствовал, что свист приближается, то решил свернуть на восток. Он вспомнил, что где-то там, по карте, находился старый, давно покинутый кордон лесников. Возможно, там есть место, где можно укрыться и перевязать кошку, думал Андрей, утирая пот со лба. Кошка же вела себя непредсказуемо, то тихо жалась к нему, прижав уши, то вдруг дергалась, словно пытаясь вырваться. Очевидно, она испытывала жуткий стресс, а боль от раны только усиливала панику. Андрей вполголоса приговаривал: «Все будет хорошо, милая, все будет хорошо. Потерпи немного». Он сам не знал, будет ли хорошо, ведь браконьеры шли по следу, а он не был уверен, что сумеет скрыться от них, да еще и отыскать безопасное место. В какой-то момент она выскользнула у него из рук и соскользнула на землю. Андрей замер, не убежит ли. Однако кошка замяукала жалобно, будто прося его не бросать ее, но при этом и не даваясь на руки. Он решил идти медленно и подзывать ее, что в итоге сработало. Она семенила следом, время от времени жалобно хромая. Вероятно, у нее повреждена лапа или бок серьезнее, чем кажется, подумал он. Пришлось двигаться медленнее. Спустя каких-то 20 минут ходьбы со стороны леса вновь раздались голоса и шорох веток. Они идут напролом, как будто знают, куда мы направляемся, с ужасом осознал Андрей. Когда голос одного из браконьеров прорезал молчание, у него в жилах кровь стыла. «Эй, смотри, тут свежий человеческий след, и, похоже, кто-то тащил зверя». «Давай быстрее, пока не ушли далеко». Волна ужаса накатила на Андрея. Он уже не сомневался, что они преследуют именно его и кошку. Он вспомнил, что у него в рюкзаке есть небольшой охотничий нож, но против двоих вооруженных ружьями мужиков это оружие выглядело бессмысленным. Нужно идти тихо, обходить, прятаться, маскироваться. «Надеюсь, повезет», — сказал он себе и резко свернул на какую-то почти заросшую тропинку, ведущую сквозь валежник и заросли папоротника. Кошка, вильнув хвостом, стала ковылять за ним.
Андрей боялся, что она издаст громкий звук, но она, словно понимая опасность, шла бесшумно. Шли они так в течение еще около часа, пока солнце не стало подкрадываться к линии горизонта, окрашивая небо в багрово-розовые тона. Андрей уже начал размышлять, не стоит ли поставить палатку прямо здесь, но затем вспомнил про кордон. Если в том кордоне еще сохранились какие-то строения, можно будет спрятаться внутри и развести небольшой костер без риска, что нас сразу заметят. Он продолжил движение на восток. Кошка еле волочила лапы. Андрей поднял ее, рискнув снова понести. На этот раз она не сопротивлялась, только дрожала и иногда тихонько стонала. В душе у Андрея затеплилось теплое сострадание к ней, а еще гнев на людей, которые могли так с ней поступить. Может, это не браконьеры ее ранили, но тогда кто? И как эта бедняга оказалась здесь в таком состоянии? Впрочем, размышления нужно было отложить. Впереди мог быть непроходимый участок леса или встреча с преследователями. Наконец, уставший и измотанный, Андрей увидел, что лес поредел, и сквозь кроны показались очертания деревянного строения, очевидно, того самого старого кордона лесников. Он представлял собой полуразрушенную избу на возвышенности. Крыша прогнулась от времени и снега, часть бревенчатой стены покосилась. Но зато окна, похоже, были целы, а кругом ни души. Андрей нашел кривую дверь, вел ее на себя и с трудом открыл, заскрипев петлями. Внутри было темновато, на полу валялся сухой мох, под ногами хрустели сосновые иголки и мелкие сучья, занесенные ветром. Пахло пылью, старостью и лесом одновременно. Андрей аккуратно осмотрел помещение. На одной стене висела старая полка, а в углу стояла металлическая печь, покрытая слоем ржавчины и паутины. «Кажется, здесь можно устроиться на ночлег», — подумал он, только вот как не выдать себя дымом. Он решил, что костер внутри разводить рискованно, дым может выдать их присутствие. Однако нужно было осмотреть рану кошки. Андрей уложил ее на расстеленную куртку, сам опустился на пол рядом, достал фонарик и включил его, направив слабый луч на бок бедняги. Стараясь не травмировать ее еще сильнее, он раздвинул шерсть. Рана была неглубокой, но достаточно длинной, кровоточила и уже успела запачкаться лесным мусором. «Придется промыть, продезинфицировать», — решил Андрей, достал свою аптечку. Пока он бережно протирал ее перекисью водорода, кошка тихо шипела, но сил на активное сопротивление уже не оставалось. Андрей прикладывал бинт и думал, какой бы вид кошки это ни был, она в беде. «Я не могу бросить ее». Он насыпал в миску немного воды, пластиковая миска всегда лежала у него в рюкзаке, там когда-то были сухофрукты, и предложил ей. Кошка сначала недоверчиво принюхалась, но потом сделала несколько осторожных глотков. Затем Андрей устроился у входа, прислонившись к стене, чтобы быть начеку. День клонился к закату, снаружи все погрузилось в сине-серые сумерки, и только полоска света на западе еще напоминала о прошедшем солнце. В воздухе повисла напряженная тишина, изредка прерываемая криками ночных птиц. Каждый шорох снаружи заставлял Андрея вздрагивать. Ему мерещилось, что браконьеры уже у самых дверей. Надо бы хоть как-то забаррикадироваться, пришло ему в голову. Он отыскал внутри старое бревно, подпер им дверь, надеясь, что этого будет достаточно, чтобы задержать незваных гостей или хотя бы вовремя услышать, что дверь ломают. Ночь была холодной, но Андрей побоялся разводить огонь в печи. Он достал свой спальный мешок, уложил кошку рядом, чтобы согреть ее теплом. Тихонько пробормотал: «Ну что ж, переждем до утра, а там видно будет». В висках стучала кровь, а в животе поселился ком тревоги. За окном то и дело слышались странные звуки, треск веток, легкий вой ветра.
И казалось, что в любой момент в ночной тиши послышится зловещий свист браконьеров. Сон не шел, но усталость брала свое. Наконец, Андрей задремал, мысленно молясь, чтобы утро наступило побыстрее. Однако сон его оборвался в самый разгар ночи. Сквозь полузакрытые глаза ему показалось, что в окно пробивается странный мерцающий отблеск. Что это? Промелькнуло в голове, и тут же пахнуло дымом. Он резко сел. Сердце замерло. За стенами избы раздавался треск. И тут, оглянувшись в небольшую прореху в стене, он увидел оранжевые языки пламени. Огонь лизал внешнюю часть кордона, выхватывая из темноты древесину старой постройки. Пожар. Или кто-то специально поджег? Андрей схватил кошку, которая испуганно пищала от дыма, и рванул к двери. Бревно, которым он подпирал вход, теперь оказалось серьезной преградой изнутри. Полыхала уже задняя стена, а огонь разрастался пугающе быстро. Дым заполнил помещение, глотать воздух стало тяжело. Андрей кашлял, глаза слезились, а адреналин зашкаливал. Он кое-как отодвинул бревно и рывком распахнул дверь. В тот же миг шквал дыма с шумом ворвался внутрь, и вместе с ним обжигающий воздух горящего леса. Горящего леса. Андрей выглянул и увидел, что за кордоном пылал не сам лес, а куча валежника и сухостоя, будто кто-то сложил их именно так, чтобы пламя перекинулось на строение. Но кому понадобилось устраивать поджог среди ночи? Ответ в его голове родился мгновенно: браконьеры. Видимо, они обнаружили его убежище и решили выгнать наружу. У Андрея внутри все похолодело от осознания, в какой опасности он оказался. Кошка извивалась в его руках, кашляла, да, и кошки умеют кашлять, когда дым проникает им в легкие, а он, зажмурившись от удушья, выбежал прочь, стараясь не уронить животное. Вокруг трещали искры, пепел кружился в воздухе. Ночная тайга подсвечивалась зловещим светом огня. Внезапно откуда-то с другой стороны кордона раздался резкий крик: «Стой, не двигайся, или стреляю!» Андрей застыл, резко повернув голову. Тот самый браконьер, с которым он столкнулся днем, теперь стоял в полутьме, целясь из ружья. «Он сумасшедший, что ли?» Мелькнуло в голове у Андрея. Второго бандита он краем глаза заметил чуть дальше, вблизи низкорослого кустарника. Несколько секунд они стояли, словно в немой сцене, огонь со скрипом пожирал стены кордона, а три фигуры, Андрей с кошкой на руках и двое вооруженных людей, оцепенели. Потом первый браконьер, видимо, тот, что поопытнее, рявкнул: «Бросай зверя и вали отсюда!» Или жить надоело. Кошка в это время дрожала всем телом, прижимаясь к груди Андрея. Он почувствовал что-то вроде бешеной ярости и страха одновременно. Какого черта они пристали к невинному животному? Пронеслось в голове. Он не знал, что ответить, а лишь прижал кошку крепче. Второй браконьер, тот, что стоял у кустов, хищно прищурился и добавил: «Нужна она нам. На шкуру сгодится или еще как». В голосе его звучала жестокость, от которой Андрею сделалось тошно. Сердце замерло и вдруг словно взорвалось внутри громким боем. Он чувствовал, как все внутри протестует против этой бессмысленной жестокости. «Бросай зверя, живо!» — повторил первый, нажав на курок. Прозвучал выстрел в воздух. Громкий звук эхом разлетелся по ночному лесу, и у Андрея в ушах зазвенело. Только вот, видимо, браконьер сделал предупредительный выстрел, но это не означало, что следующим он не целил бы прямо в Андрея. Ситуация была отчаянной. С одной стороны, впереди пылающее пекло, с другой — двое вооруженных людей.
Андрей понимал, что умом их не переспоришь, и огляделся в надежде найти хоть какую-то лазейку. Нельзя отдавать им кошку, это смерть для нее, решил он в одно мгновение, и, пока браконьеры не начали действовать активнее, кинулся вбок, за выступавший угол кордона, чтобы укрыться от прицела. Кошка взвизгнула, но он прижал ее к себе, стараясь не уронить. Сзади раздался новый выстрел. Пуля, или картечь, просвистела рядом, ударив в обугленное бревно. Еще немного и все мелькнуло в сознании. Андрей, не отрываясь, бежал, пригибаясь, спотыкаясь. Нужно затеряться в тьме, пока дым и огонь отвлекают внимание. Кричал внутренний голос, хотя ноги уже горели от усталости. Он прорвался мимо огня, горячий ветер обжег лицо, кое-где искры коснулись одежды, но он отшвырнул их, лишь бы не загорелась куртка. За кордоном начинался склон к низине, где лежали поваленные деревья и рос густой подлесок. Андрей сиганул туда, и в ушах раздался крик одного из браконьеров: «Догоняй!» «Пошел!» Гулкий стук собственного сердца заглушал прочие звуки. Андрей понимал, что бегом навряд ли оторвется от людей с ружьями, но, быть может, природные преграды помогут. Скатившись с небольшого откоса, он растянулся на земле, но сумел сгруппироваться, чтобы не покалечить кошку. Она громко взвизгнула и выскользнула из рук, но, похоже, быстро сориентировалась и не убежала прочь. Андрей встал, пошатнулся. «Все ли кости целы?» Мелькнула мысль. Кажется, обошлось. Он снова поднял кошку. Где-то наверху слышался хруст веток и разъяренные крики. «Они спускаются», — понял Андрей и нырнул в чащу кустарника. Изредка он поглядывал вверх, видя, как пляшут отблески костра, а затем все поглощала тьма. Шорох, треск сухих веток, пыхтение браконьеров — все это сливалось с его собственным прерывистым дыханием. Каждый звук казался громогласным в ночном безмолвии. Андрей двигался практически на четвереньках, прижимая кошку к себе, чтобы не терять ее. Где-то впереди кромешная тьма, сзади — враждебные люди. «Главное — не паниковать, не паниковать», — повторял он как мантру. Но волна ужаса все накатывала, сжимая сердце ледяной хваткой. Неожиданно впереди послышался шум воды. Андрей понял, что где-то тут протекает речушка или ручей, и в ночном мраке она может стать как препятствием, так и способом скрыть следы. Подобравшись ближе, он различил узкий, но довольно бурный поток, прорежающий скальную породу. Гладкие камни у берега могли быть очень скользкими, да еще и вода, скорее всего, ледяная. Но это шанс сбить преследователей с толку, решил он. Сзади слышались шаги и голоса: «Он где-то здесь!» Следы идут вниз. Голос звучал довольно близко, и у Андрея не оставалось времени на раздумье. Он крепче прижал кошку к груди и шагнул в воду. Лед обжег ноги, но отступать было некуда. Стараясь не шуметь и не скользить, он вошел поглубже в ручей, вода била по колени. Кошка жалобно зашипела, видимо, ее намокшая шерсть тоже чувствовала жгучий холод. Андрей шепотом извинился перед бедняжкой: «Прости, милая, иначе никак». Он двинулся вдоль течения, надеясь, что шум воды заглушит звуки его передвижения. Кое-где камни шатались, и раз-другой он чуть не упал. Но сердце гнало его вперед, нельзя было останавливаться. Вскоре он нащупал место, где поток расширялся, и удалось вылезти на другой берег. Там была полоса песчаного грунта, переходящая в густой молодняк берез. «Если пересеку, может, сброшу их со следа», промелькнуло в сознании. Он выбрался из воды и всматривался в темноту. Ничего не видно, лишь деревья и ночное небо над головой. Тут с той стороны, откуда он пришел, раздался голос:
след обрывается у воды, он мог уйти по течению. «Надо обойти!» Эти слова шли откуда-то слева, относительно того места, где Андрей вышел на берег. «Все-таки догадались», — подумал он, с трудом сдерживая дрожь, не то от холода, не то от страха. Кошка выбралась из его объятий, уселась рядом, дрожа и облизывая мокрую шерсть. Андрей не мог не улыбнуться сквозь отчаяние. «Молодец, не убегаешь». Нужно было уходить дальше. Но тут начались новые проблемы. Холод окутывал тело, одежда промокла, ноги гудели от усталости. «Я так долго не протяну», — понял Андрей. Он посмотрел на кошку, и ему стало не по себе, ведь она раненая, мокрая, напуганная. Нужен ночлег, но где его взять в такой обстановке? Неожиданно он вспомнил, что в паре километров к востоку по берегу должен быть крутой поворот ручья, и там встречаются скальные выступы, под которыми иногда бывают небольшие пещеры или навесы. «Надеюсь, там найдем хоть какую-то защиту от ветра и сможем пересидеть до утра». И он двинулся вдоль берега, периодически оборачиваясь назад, вглядываясь в темноту, не горят ли там факелы или фонарики преследователей. Браконьеры все еще шумели где-то у воды, и Андрей не мог сказать наверняка, удалось ли ему оторваться. Каждая минута казалась вечностью, и сердце его готово было выпрыгнуть из груди. Удача таки улыбнулась им. Спустя полчаса напряженного пути он нащупал крутые каменные выступы, уходящие вверх на несколько метров. Под ними образовалась ниша, защищенная от ветра и дождя, если он вдруг начнется. Андрей с облегчением заметил, что там почти сухо, только немного песка и мелкой гальки. «Отлично, хоть от ветра укроемся», — сказал он вполголоса. Кошка, поковыляв за ним, вжалась в камень и тяжело дышала. Андрей расстелил свой туристический коврик, он был у него на рюкзаке, хоть и промок частично, снял мокрую куртку и вытряхнул из нее воду, потом осторожно укрыл кошку каким-то старым полотенцем, которое он нашел в рюкзаке. «Придется нам тут ночевать», — вслух проговорил он, сам до конца не веря, что все это действительно происходит. Его прошлая жизнь с офисом, друзьями и квартирой в городе вдруг казалась каким-то сном. Быстро перекусив горстью орехов и шоколадом, Андрей принялся ухаживать за кошкой. Рана вновь стала кровить, видимо, при бегстве она задела ее. Андрей сделал новую перевязку, сменил бинт, насколько позволяли условия. Он шепотом подбадривал бедняжку, рассказывал ей о том, как в их городе есть уютная квартирка, где она могла бы жить без страха. Да, он уже решил про себя, что если все закончится благополучно, то обязательно заберет ее к себе, если ветеринар разрешит. «Мы бы жили вдвоем, елки-палки, извини за откровенность, но ты явно заслуживаешь теплый дом», — говорил он, и сам же понимал, что все это может не сбыться, если браконьеры найдут их раньше рассвета. Кошка, видимо, чуяла его искреннее расположение, потому что, несмотря на боль и страх, она лежала рядом и лишь изредка тихо вздыхала. Вокруг стояла тишина, которую только изредка нарушал плеск воды в ручье да шорох ночного ветра. Андрей понимал, что если браконьеры продолжат поиски и доберутся до этого места, то у него шансов будет немного. Но оставалось лишь надеяться на то, что они решат, будто он ушел в другом направлении. «Все равно они не будут всю ночь бегать», — попытался он себя успокоить. Ночь прошла тревожно. Андрей то и дело просыпался от шорохов, вздрагивал, глядел на кошку, прислушивался. Тьма была непроглядной, и ему казалось, будто в каждом кусте притаился враг. Но ни выстрелов, ни голосов он больше не слышал. В какой-то момент мозг перестал контролировать ситуацию, и он забылся тяжелым сном. Проснулся Андрей уже на рассвете, ощутив неприятную влажную прохладу, ночная роса осела на камнях, все стало еще более холодным. Он потер затекшие плечи и посмотрел на кошку.
Та спала, свернувшись калачиком под полотенцем, по-прежнему дрожа, но уже не так отчаянно. «Как же нам теперь выбираться?» Задался вопросом Андрей, поднимаясь и бросая взгляд за пределы скального навеса. Внутри у него царили сомнения и страх. С одной стороны, не хотелось рисковать и выходить на открытую местность, а с другой, слишком долго оставаться здесь, без еды и с раненым животным, было тоже невозможным. Он решил двинуться в сторону автомобиля, который оставил у края леса, но только очень осторожно, выбирая самые потайные тропы, обходя дороги, где могут засесть браконьеры. «Если я смогу добраться к машине и уехать, а потом вернусь вместе с егерями или полицией, чтобы разыскать этих бандитов», — размышлял он. Но сначала надо было посмотреть, не поджидали ли его преследователи возле кордона или на пути обратно. Напоив кошку, по каплям, из своей пластиковой миски, Андрей осторожно взял ее на руки. Она тихо замурлыкала, но замолчала, когда он начал выбираться из-под скалы. Чувствовалось, что она ослабела за эту ночь. «Держись, дружок», — сказал он, хотя не был уверен, кот это или кошка, в этой спешке было не до определения пола. Он начал подниматься по склону, пытаясь идти так, чтобы не шуметь. Каждый шорох в кустах заставлял Андрея замирать. Ближе к середине утра они вышли на то место, где ручей был уже более мелким, и попытались перебраться на другой берег. Стоило Андрею сделать пару шагов, как из-за кустов неспешно выскочила серая тень. Андрей замер, и в следующую секунду он различил волка. Тот стоял в нескольких шагах, пристально глядя на них. «Только не это», — прошептал Андрей, в его голове вспыхнула мысль: «Я слишком устал, да и кошка ранена, мы не убежим». Но волк, как ни странно, не сделал попыток приблизиться, он лишь пару раз повел носом, всматриваясь в человека и животное на его руках. Возможно, учуял кровь, возможно, просто почуял опасность. А может, что-то в интонации Андрея заставило его насторожиться. Волк, обнюхав воздух, медленно отступил назад и растворился в зарослях. Андрей выдохнул с облегчением, мысленно поблагодарил судьбу за то, что зверь не проявил агрессии. В этом лесу всякая встреча с диким хищником могла закончиться трагедией. Спустя еще около часа пути, когда солнце уже стояло довольно высоко, и Андрей, казалось, потерял бдительность, прогремел выстрел. Он буквально вспорол тишину, и эхо отозвалось сквозь лес многократным гулом. Андрей присел и, дрожа, пополз за близстоящий валун. «Вот они, сволочи!» — подумал он. Но откуда выстрел? Справа, слева, спереди? Он не понимал, звук был слишком резкий и отразился множеством эха. Кошка занервничала, дернулась. Андрей почувствовал, как бешено колотится сердце. «Спокойно, главное не шуметь», — мысленно приказал он себе, и в тот же миг справа из-за деревьев вышел один из тех браконьеров. Это был тот более молчаливый, невысокий, с жестким взглядом. Ружье у него было наготове. Андрей ощутил, как по спине пробежал холодок. «Нужно делать вид, что сдаюсь, иначе пристрелит на месте», — промелькнула мысль. Он медленно поднял руки, все еще держа кошку под мышкой. Браконьер оскалился. «Ишь ты, думал сбежать, да? Кошку сюда!» Андрей отрицательно покачал головой, чувствуя, как внутри поднимается отчаянная решимость. Отдать кошку значило бы подписать ей смертный приговор. Вместо ответа он попытался сделать шаг назад, за валун. Тот вскинул ружье. «Не советую», — холодно произнес браконьер. В этот самый момент позади браконьера вдруг раздался крик: «Ты что, нашел его?» Это был второй, более старший. И он уже бежал к ним. Андрей понял, что сейчас его точно обложат с двух сторон. Ситуация была безвыходной, двое вооруженных, обозленных людей против него,
уставшего, полузамерзшего, безоружного, нож считай не в счет, да еще и с раненой кошкой на руках. Конец. Мелькнуло в сознании. Но вдруг в глубине души вспыхнул какой-то безумный, отчаянный импульс. «Я не могу просто сдаться», — подумал Андрей, и, когда второй браконьер уже совсем приблизился, он резко метнул горсть песка и мелкой гальки, подобранной с земли, прямо в лицо первому. Тот выругался, отшатнулся, инстинктивно теряя прицел. Пользуясь секундной заминкой, Андрей нырнул за камень. Второй браконьер выстрелил в спешке, но заряд пролетел мимо, срикошетив от скалы. Андрей в отчаянии кинулся в кусты, прижимая кошку. Понимал, что долго так не протянет, но терять было нечего. Сзади раздался рев. «Стоять!» Он услышал топот ног за собой. Челюсти у Андрея сжались, кровь стучала в висках. «Все, или пан, или пропал», — сказал он себе. И тут перед ним открылся крутой обрыв в несколько метров вниз, а внизу — продолжение ручья, который пенился у поросших мхом валунов. «Если прыгну, могу разбиться. Но если не прыгну, они догонят». Андрей не успел додумать план до конца, почти не давая себе отчета, спрыгнул вниз. Падение заняло долю секунды, но показалось вечностью. Холодная вода обдала его с головой. Удар спиной о водоворот вышиб из легких воздух. Андрей на мгновение потерял ориентацию, хватая ртом ледяную воду. Кошка же, испуганно вырвавшись, скрылась под водой. «Нет, только не это!» Мелькнуло у него, и тут же он, преодолевая шум в ушах, нащупал рядом мохнатое тело. Схватил, прижал к себе. Выбрался к поверхности, прокашлялся, судорожно хватая воздух. Сверху доносились приглушенные ругательства браконьеров. Очевидно, они не рискнули прыгать. Андрей же, цепляясь за скользкие камни, постарался отползти на отмель. Его штормило, руки дрожали. Кошка слабо мяукала. Казалось, она вот-вот потеряет сознание. «Только держись, милая, держись», — шептал Андрей, подползая к небольшому уступу, укрытому тенью. Оттуда открылся вид на склон, но браконьеров не было видно, лишь их приглушенные голоса и ругательства долетали сверху. «Может, решат, что мы уже погибли», — с отчаянной надеждой подумал Андрей. Проведя несколько мучительных минут, восстанавливая дыхание и чувство равновесия, Андрей понял, что нужно двигаться дальше. Шансов остаться незамеченными на этом месте мало. Лед пронизывал его от мокрой одежды, зубы стучали, кошка еле дышала. Но при всем этом он ощутил внутри своего рода облегчение: «Я еще жив, и животное живо». Он проковылял вниз по руслу, обходя большие валуны. Там, где камни переходили в более пологий берег, Андрей выбрался на сухую землю. Вверх взглянуть он не мог, солнце било прямо в глаза. Но, кажется, браконьеров наверху не было видно. Вероятно, те искали обходный путь, чтобы спуститься. Андрей отжал куртку, пытаясь хоть как-то согреться, и осмотрел кошку. Бедняга выглядела совсем обессиленной, но глаза ее были открыты, и она тихо, но упорно мяукала, словно жалуясь на боль и страх. Сердце Андрея сжималось. «Сейчас главное выбраться к машине», — твердил он, — «а там отвезу тебя к ветеринару. Надеюсь, с Божьей помощью». Путь продолжался еще пару часов. Солнце стояло уже довольно высоко, когда деревья поредели, и Андрей заметил знакомые ориентиры. «Неужели я так близко к выходу из этого кошмара?» Шаг за шагом пробирался он к окраине леса, где оставил машину. По счастью, преследователи не показывались. Может, потеряли его след, а может, просто развернулись восвояси, решив, что риск быть пойманными слишком велик. Андрей уже не слишком задумывался об этом, нужно было идти вперед.
И вот, наконец, сквозь деревья блеснул металл его верного внедорожника. Зрелище это показалось Андрею чудом, хотя машина выглядела пыльной, под деревьями лежало опавшее за ночь прошлогоднее хвойное покрывало. С замиранием сердца он приблизился к машине, оглядываясь по сторонам. Вокруг царила тишина. Ни людей, ни лишних звуков. «Слава Богу!» — выдохнул он, быстро отпер дверь и осторожно уложил кошку на переднее сиденье, попутно постелив какой-то свитер, чтобы ей было мягче. Она тихо зашипела, недовольная новыми движениями, но уже, видимо, не имела сил сопротивляться. Андрей, с трудом запихнув рюкзак в багажник, завел машину. Сердце колотилось, словно в груди заведенный мотор. Он почувствовал, как напряжение за последние сутки достигло предела, руки дрожали на руле, но вместе с тем внутри у него была странная эйфория. Мы выбрались. Главное, теперь довести ее в ближайший пункт помощи, и все будет хорошо. Колеса заскрипели по грунтовой дороге. Андрей гнал машину так быстро, как только осмеливался в таких условиях. Дорога была неровной, ухабистой, а ему требовалось вести аккуратно. Прошло примерно 2 часа, да, именно 2 часа, а не цифра, пока он выбрался к проселочному шоссе. По пути он не видел никаких других автомобилей, лишь раз или два мелькали старые грузовики, да и те казались брошенными. Лес вокруг был прекрасен, но теперь Андрей ощущал к нему глубочайшее уважение и даже легкий страх. Природа как будто проверила его на прочность. Когда он, наконец, выехал к более населенной местности, уже перевалило за полдень. Остановившись у первого попавшегося магазина «Сельпо», он попросил у продавщицы позвонить в приемный пункт егерского хозяйства и предупредить: «В лесу орудуют браконьеры. Надо срочно выслать патруль». Женщина, взглянув на его промокшую одежду и уставшее лицо, кивнула с удивленным сочувствием. «Сделаю, как только смогу, вы только сообщите все детали». Андрей коротко пересказал, где приблизительно находились преступники. Потом, взяв воды и несколько полотенец, он вернулся к кошке. Она лежала на сиденье, дышала неглубоко, но была жива. «Держись, малышка», — сказал он, и тронулся дальше. Через 3 часа поездки, длинных и нервных, Андрей, изрядно уставший и измученный, добрался до районного центра, где, по его сведениям, работала круглосуточная ветклиника. Время близилось к вечеру, когда он остановился у скромного здания с вывеской «Ветеринарная помощь». Запыхавшись, вбежал внутрь, неся в руках раненую кошку. Врач, пожилой мужчина с добрыми глазами, хоть и выглядел уставшим, сразу взялся за дело. Андрей отступил в сторону, пытаясь унять дрожь в коленях. Кошку сразу отправили на осмотр, обработали рану, ввели антибиотики. Пока шли процедуры, Андрей нервно ходил из угла в угол, вспоминая, как за эти сутки едва не погиб и он сам, и это бедное животное. Наконец, ветеринар вышел к нему в приемную. Андрей напрягся: «Ну как, что с ней?» Тот улыбнулся уголками губ и сказал: «Будет жить». Рана не очень глубокая, да и общее состояние, хотя и тяжелое, но поправимое. Похоже, она довольно выносливая. Андрей почувствовал, как из груди вырывается огромный вздох облегчения. «Спасибо вам. А можно будет ее забрать к себе?» — спросил он. Врач пожал плечами. «После того, как она у нас пробудет на стационаре несколько дней, окрепнет, забирайте, конечно. Если у вас есть возможность ухаживать. Это точно не дикая рысь, а скорее помесь с крупной лесной кошкой, но повадки у нее явно домашние». Андрей улыбнулся. Ему вдруг стало радостно, что этот зверь не просто дикий хищник, а животное, которое может жить рядом с человеком. «Но я постараюсь ей обеспечить спокойную и теплую жизнь», — произнес он.
И ветеринар, понимающе кивнул. На следующий день Андрей, немного переведя дух и купив новую одежду, старую пришлось выбросить, пропахло дымом, вся в крови и грязи, вернулся в ветклинику. Кошка встретила его все еще слабым, но уже более любопытным взглядом. Врач рассказал, что они обнаружили у нее незначительное повреждение задней лапы, возможно, вывих, но ничего критичного, все поправимо. Андрей провел с ней почти час, говоря ласковым голосом, гладя пушистую шерсть, обходя болезненные места. Тревога внутри все же не унималась, вдруг браконьеры доберутся и сюда. Да нет, бред, это же городок, полиция уже в курсе, егеря тоже. Наверняка их задержат или, по крайней мере, не дадут больше промышлять в этом районе. Однако память о пережитом все еще будоражила его разум. Чуть позже он услышал новость: егерский патруль выехал в ту самую чащу, нашел следы поджога, остатки бивуаков, но самих людей не застал. Было возбуждено дело о незаконной охоте и умышленном поджоге. Может, поймают, с облегченным вздохом думал Андрей, хотя гарантий, конечно, не было. Но самым главным для него стало то, что кошка идет на поправку. «Я назову ее, как же тебя назвать?» Задумался он, сидя рядом с ней в вольере клиники. Она смотрела на него умиротворенно. «Может, Тайга?» Вдруг предложил он вслух, глядя на ее пушистую шерсть и вспоминая, где именно им довелось встретиться. Кошка в ответ лишь моргнула большими желтыми глазами, словно соглашаясь. Прошла неделя. Кошка, получившая кличку Тайга, восстановилась достаточно, чтобы ветеринар дал разрешение на выписку. Андрей уже успел обустроить в своей квартире небольшой уголок, купил лежанку, лоток, миски и даже пару игрушек. Втайне гордился собой, будто готовился к приезду давнего друга. В тот день, забирая Тайгу из клиники, он чувствовал себя немного взволнованным, как она привыкнет к городской среде. Будет ли чувствовать себя комфортно? Но ветеринар заверил, что адаптация пройдет, если ее любить и не торопить события. Вечером Андрей принес кошку к себе домой. Она, оглядываясь, осторожно обошла комнату, обнюхала кресло, диван, кухню. Вначале, казалось, ей было непривычно все это, никакой тебе хвои, нет запаха сырой земли и мокрого мха, нет бескрайних просторов. Но зато было тепло, сухо, и рядом человек, который спас ее от смерти. Андрей наблюдал, не вмешиваясь. Затем, когда он присел на ковер, к нему тихо подошла Тайга, села у его ног и, подняв голову, посмотрела прямо в глаза. В ее взгляде было что-то особенное, что Андрей сразу уловил, словно немая благодарность за то, что он сделал. И в это мгновение кошка вдруг потерлась о его колено и тихо замурлыкала. Это было самое простое и трогательное «спасибо», которое Андрей мог представить. Его сердце сжалось от нежности, и он улыбнулся, тихо говоря: «Что ж, кажется, мы стали семьей». Кошка улеглась рядом, закрыла глаза. Внезапно Андрей понял, что к горлу подкатил комок чувств, благодарность судьбе, что все закончилось относительно благополучно, уважение к силе и красоте природы и осознание того, насколько важно ценить и защищать тех, кто слабее. В следующие дни он постоянно вспоминал то пекло от поджога, тот отчаянный прыжок в реку, выстрелы, свист, погоню. Казалось, эта история навсегда отпечаталась у него в памяти. Но вместе с тем, каждый раз, когда он смотрел на Тайгу, теперь сладко спящую на теплой подушке, Андрей ощущал, что не зря прошел через все опасности. Он и сам был вынужден взглянуть в глаза дикому лесу, понять, как легко можно лишиться жизни, если не проявлять уважения к природе или же нарушать ее законы. А кошка? Она обрела новый дом и, похоже, была благодарна за это всей своей пушистой душой.
Уже когда все более-менее улеглось, Андрей съездил в егерский участок, чтобы уточнить, нет ли новостей о браконьерах. Там ему сказали, что активно ищут, уже есть наводки, и рано или поздно их поймают. А сам он подал заявление и показания о том, что случилось в тайге. В глубине души Андрей надеялся, что им удастся прекратить этот беспредел, чтобы другим животным не пришлось проходить через подобный ужас. Возвращаясь домой, он заметил, как в воздухе кружатся легкие весенние снеговые хлопья. Такое иногда случается в мае в северных регионах. Он поднял глаза к небу, полюбовался тихим танцем снежинок и едва слышно произнес: «Нужно беречь природу. Мы тут всего лишь гости». Прошло некоторое время, и однажды вечером Андрей сидел у себя на кухне, потягивая ароматный чай. Тайга уже полностью оправилась от ран и теперь царственно расхаживала по квартире, периодически требуя внимания, будь то погладить ее или угостить чем-нибудь вкусным. В тот раз она вдруг запрыгнула к Андрею на колени, чего обычно не делала, и, посмотрев ему прямо в глаза, стала мурлыкать. Этот момент был таким удивительным и нежным, что в груди у Андрея что-то щемяще дрогнуло. Он расценил это как благодарность, тихую, кошачью, но такую настоящую. «Спасибо тебе, пушистый друг, что дала мне шанс понять, каждый зверь, любая живая душа — это часть нашего общего мира, заслуживающая заботы, а не страха или жестокости», — подумал Андрей, осторожно гладя тайгу. И в душе у него укрепилось решение: как только выпадет возможность, он снова поедет в тайгу, но теперь не просто ради фотоохоты и отдыха, а чтобы помогать егерям защищать диких животных. Возможно, кому-то еще понадобится его рука помощи в глубинах этих лесов. Друзья, если эта история тронула ваше сердце, поделитесь ею со знакомыми и близкими. Напишите свое мнение, поставьте лайк, расскажите в комментариях о случаях, когда вы или ваши друзья спасали зверей, ведь такие истории вдохновляют беречь нашу природу и всех, кто в ней живет. Давайте помнить, что мы не хозяева, а лишь гости в доме матушки природы, и в наших силах сделать так, чтобы и она, и ее обитатели чувствовали себя в безопасности. Берегите себя и своих меньших братьев. Вместе мы можем многое, и каждая подобная история — шаг к тому, чтобы человек и природа жили в гармонии. Спасибо, что были с нами до конца.